Вот уже третий год подряд я строю небольшие домики. Принцип такой. Домик должен мне очень нравиться, и в нем должен обязательно быть камин. Как известно, бесконечно долго можно смотреть на то, как течет вода, как горит огонь, ну и как работает другой человек. В общем, можно сказать, что дом строится в том числе ради того, чтобы в любое время года приехать, попариться в бане, полюбоваться горящим камином. Ну и мысли сразу какие-то творческие в голову приходят. Рождаются новые идеи, в том числе для нашего YouTube-канала о загородной недвижимости. В общем, у меня есть опыт установки нескольких каминов в свои дома. И этот ролик про выбор печи камина для небольшого деревянного дома или дачи. Как всегда, рекомендую подписаться на наш канал, подписаться на наш телеграм-канал про загород. Ссылка есть в описании. Нажать на колокольчик и поставить лайк этому видео. Ну а если вы уже счастливый обладатель камина, то напишите в комментариях, согласны вы со мной. Или, возможно, у вас есть идеи получше. Не стесняйтесь, делитесь. Ну а теперь пойдемте любоваться на живой огонь. Начать хочу с того, что если вы строите дом и хотите в нем сделать сауну, то, наверное, самый бюджетный вариант спланировать так, чтобы установить банную печь-камин. Дровяную банную печь, с большим панорамным стеклом, вот как у меня. Так в комнате у вас появится прекрасный камин, и у вас будет отличная парилка на дровах. Как говорится, одним выстрелом, да сразу двух зайцев. В прошлом году я построил небольшую баню, о которой у нас ролик был на канале. Установил такую вот печку и нисколько не пожалел. Повторюсь, что я специально приезжал туда отдохнуть, посидеть в тишине, полюбоваться огнем, ну и попариться в сауне. Ни с чем не сравнимое удовольствие. Я этот домик продал и сейчас построил дома побольше. Но тоже с саунами и, конечно, с учетом предыдущего опыта строительства и эксплуатации. По опыту использования могу сказать, что на растопку и доведение температуры в парной до 80-90 градусов уходит пара часов и упаковка килограмм 8-10 дров. В Леруа или в Метро они продаются по 300 примерно рублей. Ну еще полупаковки уйдет, чтобы поддерживать температуру. Это, конечно, будет еще зависеть от мощности печи и размера парной. У меня вот так, у вас может парилка поменьше, а печь помощнее. Так за час температуру нагоните. В общем, это я к тому, что с учетом такого расхода для регулярного использования, конечно, надо машинами дрова покупать, а не такими вот упаковками. И поленницу себе организовывать. Но если вы раз 10-15 за зимний сезон приезжаете в свой дом, то можно и в магазине сухие дрова купить, такими вот небольшими упаковками. Ключевое слово здесь сухие. Не надо хорошую печку топить свежими дровами, естественной влажности, или обрезками досок. Только сухие дрова. Ну и при выборе такой печки, конечно, можно значительно сэкономить. Сами приличные печи стоят от, наверное, 40 тысяч рублей. Плюс дымоход с установкой, плюс вот такая кирпичная перегородка. Все вместе 1130-150 можно, наверное, уложиться. И у вас в доме и живой огонь, и настоящая баня-сауна на дровах. Сама парная, конечно, будет отдельных денег стоить. Лично мне такая идея очень нравится. В этом году я построил 2 небольшого дома, обзоры которых, конечно же, появятся на нашем канале, как только все будет окончательно готово. Ну а пока только печки вам показываю. В обоих домиках есть сауны. В одном будет электрическая каменка, а во втором вот как раз такая вот банная печь с панорамным камином в гостиной. Ну и плюсом такой системы я считаю, что в гостиной камин выглядит как встроенный. Топка сделана заподлицо со стеной, ничего не выпирает, никаких дымоходов не видно. Он за стенкой в парной, если что. Но есть и минусы у такой комбинированной печки. Топка расположена очень низко, буквально на 10 сантиметров выше уровня пола. При первой покупке я об этом не задумывался, и никто меня об этом не предупреждал. Но первый раз, когда я видел у себя в гостиной эту печку, мне низкое такое расположение топки не очень понравилось. Так что в новом доме, вот в этом мы установили печь на подиум. И так, согласитесь, камин выглядит получше. Или это, может, только мне так кажется.
Так что имейте в виду, если выберете себе такой вот агрегат. Или у вас топка будет у самого пола, или строите в парной небольшой подиум. Какие еще минусы есть у такой печки? 80-90% тепла идет на обогрев парной. И обогревать дом таким камином будет сложно. Для кого-то это может быть на самом деле и плюсом оказаться. Что-то, конечно, через стекло излучается в комнату. Условно, если мощность печи 10 киловатт, то в комнату уходит 1-2. В свой новый дом я поставил модель Vesuvi Skiff. В ней топка утоплена очень глубоко внутрь. И сидеть перед панорамным стеклом и любоваться огнем на самом деле очень комфортно и совсем не жарко. Я сижу, наверное, в 50 сантиметрах от стекла и, в общем-то, не ощущаю особенного жара. В предыдущем домике у меня стояла печь ТМФ, модель Гефест. И сидеть перед ней близко, через час было уже так жарковато, честно скажу. Близко это там в метре в полутора относительно конкретно той печки. В общем, если вам такой вот принцип 2 в 1 и банная печь, и одновременно камин близок, то имейте в виду, чем глубже утоплена топка, тем меньше тепла идет в комнату. Изучайте отзывы, консультируйтесь, конечно, со специалистами уже по конкретной модели. Я же могу себя назвать профессиональным пользователем, искренним любителем печей и каминов. Так что больше рассказываю не про конструктивные особенности, а про нюансы эксплуатации. У ребят, у которых я покупаю все свои печки, есть YouTube-канал Печь.ру. Так что там все модели печей, которые у них есть, вы можете посмотреть, и как они выглядят, и как работают. Я, кстати, хочу сделать видео про камины со специалистами. Все-таки тема загородной недвижимости и тема каминов и печей очень близки. Как вы считаете? Если вы поддерживаете эту идею, напишите в комментариях. Постараемся сделать такой ролик. Давайте теперь поговорим о печах-каминах для дома. Для этого мы перейдем в другой дом. Такой прибор, по-моему, можно установить практически в любом доме. Даже во многих случаях не надо заранее ничего проектировать, делать фундамент и замуровывать в стены трубы дымохода. Выбор модели огромен, так что можно подобрать агрегат под практически любой интерьер. Но есть несколько принципиальных моментов, на которых я бы хотел остановиться поподробнее. Первый момент. Такие печи-камины бывают чугунные и стальные. И в первый свой домик я поставил польский чугунный печь-камин со смешным названием «Коза». Вообще правильно «Коза», но все ее «Козой» называют. Фирма «Кратки», польская такая. Типичная чугунная, довольно изящная печка без особых изысков. В интерьере деревянного рубленого дома смотрится, по-моему, отлично. И я, и новые хозяева дома очень довольны. Чугунные печи стоят не особо дорого. 2 года назад такую козу я покупал тысяч за 60. И сейчас они примерно столько же стоят. От 60-70 тысяч и выше, в зависимости от размера и мощности. Что самое главное надо иметь в виду? Простые чугунные печи очень сильно нагреваются. Температура на поверхности градусов 300-400, и сбоку, и сверху. Их надо ставить сантиметров 50 от деревянной стенки или изолировать стену. Тогда выгода от низкой стоимости печи нивелируется стоимостью такой теплоизоляции. Эстетически это такая теплоизоляция не всем нравится. Второй момент вытекает из первого. От такой печи очень много жара. То есть это именно печь сначала, а потом уже камин. Через полчаса в комнате хочется открыть все окна и отсесть подальше, прям очень жарко. Так что любоваться огнем через какое-то время приходится на расстоянии. В-третьих, такие печи довольно прожорливые. Только успевай подкидывать дрова. В-четвертых, в большинстве недорогих чугунных печей-каминов, и в банных печах тем более, кстати, хоть они по большей части и стальные, в общем, там реализована так называемая колосниковая схема. То есть внизу топки есть колосниковая решетка. Снизу через эту решетку поступает в печку кислород. И опять же через эту решетку в зольный ящик сыпется зола, которую хозяин печки периодически выбрасывает.
При такой колосниковой схеме печи температура в камере топки не самая высокая, и ее КПД тоже не самый высокий. Ну еще стекла, конечно, сильно коптятся. Почему это важно? Скоро расскажу. В общем, на мой скромный взгляд, чугунные печи в массе своей это больше все-таки отопительные приборы с возможностью любоваться пламенем. Есть, конечно, более сложные чугунные печи, но они гораздо дороже по сравнению с упомянутой мной там козой. 2 года назад, кстати, чугунная печка с дымоходом, нечихой, установкой под ключ обошлась мне что-то 1180. Сейчас то же самое стоит уже, наверное, 1220-230. Один из секретов розжига печи, кстати, специалисты советуют поджигать дрова сверху. То есть вниз кладем дрова, а сверху несколько небольших щепок и поджигаем их. Ну еще перед розжигом рекомендуется чуть-чуть прогреть дымоход. Тогда тяга будет изначально лучше. Вот в этот вот новый дом чугунная печка в ретро-стиле никак не подходила. Здесь второй свет, так что нужно было что-то совсем другое. Я остановился на стальной печи современной такой цилиндрической формы. Хочу сказать, что большинство всяких печных новшеств реализовано как раз вот в таких стальных печах. Во-первых, сталь более гибкий материал, в отличие от чугунного литья. Сопряжение в стальных печах более герметичное. В современных стальных печах обычно топка отделена от наружных стенок дополнительным стальным кожухом. И даже при длительном горении наружные стенки печи нагреваются значительно слабее, чем чугунные. В чугунных однослойных я имею в виду. Их температура там, 60-70 градусов, может быть, максимум. Такую печь можно ставить практически вплотную к деревянной стене. Рекомендация производителя 20 сантиметров от стены из горючих материалов. И вот здесь, кстати, мы ее так и установили. В 20 сантиметрах. Без всякой изоляции. От стекла подальше получилось из-за конструктива кровли. Во-вторых, в стальных печах часто топку изолируют шамотом, керамикой или вермикулитом. В результате температура в топке очень высокая. Сгорание дров более полное. Но еще эта печка не колосниковая, а подовая. То есть в топке нет колосниковой решетки, изольного, соответственно, ящика под ней. А кислород в нее подается не только снизу, но и сверху, через вот такие вот маленькие отверстия в задней стенке. Это делается для того, чтобы горение происходило не только в нижней части топки, но и дожигались так называемые дымовые газы. Те, что в колосниковых печах обычно улетают в трубу. Так что такая система, называемая вторичным дожигом, повышает КПД печи, положительно влияет на экологию. А самое главное, в топке происходит невероятно красивая игра огня. Собственно, ради этой магии огня я и не пожалел денег на такой довольно дорогой агрегат. Стоит такая печка чуть меньше 200 тысяч рублей. Еще 1100 обошелся дымоход с установкой и такая вот стеклянная подставка. Коль печка такая современная, то не класть же под нее черный металлический лист или лист из нержавейки. С другой стороны, гораздо более простая и дешевая чугунная печь похожего дизайна с учетом дополнительной тепловой защиты стен дома обойдется, наверное, не сильно дешевле. Считается, что чугунные печи надежнее, но в основном выходят из строя, как говорится, элементы, подвергающиеся длительному интенсивному нагреву. А в хороших стальных печах, каминах, как я уже говорил, топку футирована обычно вермикулитом или шамотом. Что еще хочу рассказать про эту вот стальную печку. Несмотря на то, что стенки у нее остаются относительно холодными, от стекла идет все-таки довольно мощное тепловое излучение. То есть сидеть непосредственно перед стеклом жарковато. Вот я так сейчас сижу, да расскажу вам историю, и, конечно, надо будет отсесть чуть подальше. Комфортно сидеть метрах в 3-4, не ближе. Но стекло здесь полукруглое, а я установил печь так, чтобы огонь было видно из практически любой части комнаты. И сидеть на диване чуть сбоку от стекла и в 2 метрах не жарко. А игра огня прекрасно видна. И ручка у этого камина всегда остается холодной. Ее запросто можно открыть голыми руками. В чугунных печах часто ручку специально делают съемной. Иначе открывать дверцу придется в огнеупорных перчатках.
А здесь вот так вот, пожалуйста. Вот боковую стенку могу потрогать, сейчас она вообще холодная. Ну, сверху уже, наверное, градусов 50. Ну, трогать еще можно вполне. Еще один важный нюанс. Стекло в каминах часто коптится. Вроде ничего страшного, протер его специальным средством и дело с концом. Но делать это на работающем камине нереально, очень горячо. Надо ждать, пока стекло остынет. В печах с такой вот футированной вермикулитом топкой температура настолько высокая, что стекло самоочищается и практически всегда остается прозрачным. Красота горения, наверное, одна из самых важных, ну, по крайней мере, для меня характеристик. Давайте немного про это поговорим. Честно говоря, любуюсь огнем, там, кратки коза в избушке или глядя на огонь в топке банной печи в промозглый осенний или там какой-то холодный зимний день, получаешь одинаковое, прям невероятное удовольствие. Более того, профессионализм нашего видеографа и его оборудование позволят показать вам магию огня в абсолютно любом камине. Ну а если мы это можем передать, то отделы маркетинга печных компаний тем более могут показать своим покупателям красивое горение самой захудалой печушки, чья топка закрыта стеклом и которая называет себя еще и камином. Вот посмотрите, что творит замедленная съемка в 4К формате. Ну и давайте сравним этот огонь с той стихией, которая реально живет вот в этой вот стальной печке. Никаких замедленных съемок, никаких фокусов монтажа. Реальные кадры живого огня. Я сознательно не говорю про название нашего нового камина. Надеюсь, кто-то из наших зрителей узнает и напишет в комментариях. Печка, кстати, отечественная, производство в Воронеже. Мне, честно говоря, очень радостно иногда становится за вот отечественных производителей, которые делают такую вот красоту. Ну и есть еще масса всяких нюансов при выборе печей и каминов. Это целый мир. И про него, конечно, надо задавать вопросы специалистам. Вы написали в комментариях? Вам интересен будет разговор о каминах со специалистом? Если будет много позитивных комментариев, то мы обязательно сделаем отдельное видео. Лайк ролику поставили? На телеграм-канал про загород подписались? Ну отлично, тогда до встречи в следующее воскресенье. Ну или по средам у нас еще короткие шорты выходят на канале. Не пропустите.